В центре просторов есть место, где светло и туда все глядят, и там на совесть и честь всех научат, как есть, детей, стариков и ребят. Вечерний мудозвон, вечерний мудозвон, подлинный труженик наших времен. Вечерний мудозвон, вечерний мудозвон, честнее, правдивее и лучше всех он, вечерний мудозвон. Я хочу посоветовать Владимиру Рудольфовичу как-нибудь посмотреть на его руки. На его руках кровь. Кровь и украинцев, и россиян, тех, кто под воздействием его лживой, мерзопакостной пропаганды пошли воевать друг против друга. Потому что это именно такие, как Соловьев, возглавляющие российский информационный спецназ, обдалбывали этим отвратительным соловьиным пометом неокрепшие умы людей, которые с оружием в руках шли воевать против вчерашних братьев и убивали их как с одной, так и с другой стороны. До каких пор Соловьев и такие, как он, будут оболванивать мозги и души граждан Российской Федерации и тех, кстати, кто смотрит эти программы в других странах. А я убеждался не раз в том, что эти программы смотрят и воспринимают как истину в последней инстанции, и воспринимают как руководство к действию. Очень хорошо спел в своей песне недавно Борис Гребенщиков. Песня называется «Вечерний мудозвон» и посвящена как раз Владимиру Рудольфовичу Соловьеву, охренительному патриоту России, который любит ее изо всех сил, при этом владеет элитной недвижимостью в Италии. Впрочем, я думаю, любит Владимир Рудольфович не так Россию, как купюры с изображениями американских президентов. И если завтра вдруг не будет Путина и будет в России другая власть, которая будет платить Владимиру Рудольфовичу тоже немало, он с таким же остервенением будет поддерживать ее и говорить прямо противоположное тому, что говорил еще недавно.